У Росії зафіксовано чергову авіакатастрофу. У Орловській області впав військовий вертоліт. Екіпаж загинув. Тим часом російські літаки вже подають сигнали лиха навіть над Грузією. А у тимчасово окупованому Криму чергові вибухи і перебої із зв'язком. Далі розберемо усі події докладніше. Ставте лайк цьому відео і одразу починаємо. У Росії знову неспокійно. Чергова авіакатастрофа сталася в Орловській області. Там впав військовий вертоліт. Про це повідомляють одразу кілька пропагандистських російських змі. За попередніми даними, мова йде про вертоліт Мі 8, який виконував політ у районі селища Наришкіно. Очевидці повідомили, що гелікоптер летів стабільно, однак раптово пішов униз, а перед падінням його, начебто, розвернуло на 180 градусів. Про це повідомив місцевий житель одному із російських медіа. А ось я коментую цю подію. Інший очевидець почуйте. Там взриви, і вон там все в диму. Вон там димітися і бабахліт. Вот. Падіння сталося на території закинутого підприємства зберігання хімікатів, де вертоліт і загорівся. Пропагандистський шот стверджує, мовляв, причиною катастрофи стала відмова двигуна. Екіпаж, пілот і бортмеханік загинули. Боєприпасів на борту не було. Від вибухів, які пролунали після падіння, а їх очевидці нарахували близько 20, зійнявся густий дим. І це ще не всі пригоди росавіації. Паралельно із цим пасажирський літак компанії «Росчет» подав сигнал лиха під час польоту над Грузією. Повідомляється, що Рейс зранку вилітав із московського аеропорту Внуково до Туреччини, а сигнал було зафіксовано під час зворотного маршруту. Про це написав один із ворожих телеграм-каналів. А тепер подивіться ще і на ці кадри. Так гаряче було сьогодні у місті Котельники, що під Москвою. Там спалахнула масштабна пожежа у промисловій зоні, Горить будівля у районі Сілікат. За повідомленнями пропагандистських розмі, у промзоні розташовувався оптовий склад продовольчих товарів. Він підсмажився добряче. Над містом здіймається густий дим. Причини яскравого займання поки що невідомі. Неспокійно нині і у тимчасово окупованому українському Криму. Ворожого Міноборони заявило про нібито збиття 22 ППЛА над півостровом. Щоправда, як завжди, не уточнило, скільки дронів таки досягли цілі. Послухайте, як літали залізні пташки. Відповідні кадри публікують моніторинговий канал Кримський Вітер. Летить! На цьому фоні у Севастополі окупанти перемістили зенітний ракетно-гарматний комплекс Панцир С-1 на північну сторону Севастопольської бухти. Такий рух зафіксував Кримський вітер. Визначено місце розташування комплексу і пункту управління. Відзначають там разом із цим на території півострова з'явилися проблеми із цільниковим зв'язком. Місцеві мешканці бідкалися на масові перебої із зв'язком у Криму, зокрема у Севастополі. Варто нагадати, що останнім часом у тимчасово окупованому Криму тривожно не лише через це у п'ятницю, 16 травня. Українські дрони завдали потужного удару по складах боєприпасів 126-ї окремої гвардійської бригади берегової оборони РФ поблизу села Перевальне у Криму, за словами керівника безпекових програм Центру глобалістики стратегія 21 Павла Лакічука. Це була формуюча операція, яка готує територію Криму до подальших активних бойових дій. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, пишіть в коментарях під випуском. Ми продовжуємо стежити за негараздами у тилу російського агресора. Підписуйтесь на канал Січас, ставте лайк цьому відео і не забувайте про функцію дзвіночка. Пану почати усі з якої інформація близько третьої години дня вибухи потужні пролунали у Кропивницькому і Кіровоградській області. Моніторингові пабліки перед цим інформували про вихід балістики з тимчасово окупованого Криму. Зараз станом на цю годину, коли ми пишемо це відео на 15.15 .15 за київським часом. Є інформація про те, що ймовірно росіяни могли використати три балістичні ракети іскандер М. じゃあ。<sighs> Разом із тим, сьогодні, з самого ранку, моніторингою пабліки поширюють ось яку інформацію. Ворог може готуватися до масованого удару, тому що кількість бортів ту 95 мс збільшилася до дев'яти одиниць продовжується їхнє спорядження крилатими ракетами, зокрема на Олені П'ять ту 95 мс, на Енгельсі 2-2, два таких літаки і на аеродромі Дягилєво теж. Два такі літаки. Зараз власне звертаємося традиційно до нашої глядацької аудиторії уважно ставитися і реагувати на всі повітряні тривоги. Як ви прогнозуєте, як ви бачите, чи може найближчим часом Росія здійснити масовану атаку ракетну? Любая компания начинается с ракетно-бомбового удара. Любая. То есть любое наступление более-менее широкое. То есть оно также начинается с артиллерийской подготовки ракетно-бомбового удара. У нас впереди как минимум летняя военная кампания 2025 года. Причем она и с российской стороны, и с нашей стороны готовится. То есть подготовка идет с обоих сторон. Опять же, ракетно-бомбовые удары, которые россияне могут наносить в основном с помощью авиационных средств поражения, то есть запуски ракет А-101, А-555, 55, вот, Ту-95, плюс ракеты типа «Калибр» — это с кораблей Черноморского флота и Каспийской флотилии, а также «Искандеры» и КН-23, Но ну, это наземные пусковые установки, это основные, это те ракеты, которые россияне могут нанести, ракетно-бомбовый удар перед наступательными операциями летней кампании. Мы вот уже к ней подошли. То есть вот последняя декада мая, первая декада июня – это вот начальные, начало этих, этих такого рода кампаний. Завязаны ну, в основном на весенние дожди, но по последнее время дождей практически нет. То есть никто ждать уже там окончания этих, этой весенней распутицы не будет, так как ее практически нет, сухой грунт, по нему можно идти, потому в ближайшее время, скорее всего, будет начало летней кампании, которая, еще раз повторюсь, предварит эту кампанию ракетно-бомбовая атака. Она может быть сегодня, завтра, послезавтра, в любое ближайшее время. Плюс параллельно идет на данный момент кейс переговорный. Мы все-таки вошли в этот переговорный кейс, не надо было этого делать, с террористами переговариваться нельзя механизм воздействия террористов на любую публику, включая там силовую, это сначала вывалить свои требования, потом убивать заложников с помощью средств поражения, которые есть, любых заложников, где бы они ни были. Украина вся это заложники, закрытая территория под постоянными ударами возможных средств поражения, которые россиян достаточно, каждый квадратный метр могут достать. Потому и этот момент нельзя упускать. То есть переговорный кейс, он вынуждает террориста требовать выполнения своих требований, то есть которые он на, на этих переговорах посылает. Ну, естественно, за счет убийства заложников. Поэтому здесь может быть такая комбинированная задача стоять. С одной стороны, удар Террористически это может быть по гражданской инфраструктуре. С другой стороны, начало летней военной кампании ⁇ это удар по логистике, удар по инфраструктурным объектам, по военным объектам в том числе. Поэтому надо быть предельно аккуратным в ближайшую неделю. Щоночі ворог атакує україну безпілотниками в ніч на 22 травня за даними повітряних сил збройних сил україни ворог застосував 128 безпілотників і одну балістичну ракету іскандер було знешкоджено 112 дронів. Ну і через удар росіян постраждали: Дніпропетровщина, Донеччина, Харківщина та Миколаївщина так само ну власне були повідомлення про наслідки дронової атаки для Києва. Так само з'являються являю, повідомлення про дрони, якими вже почала Росія атакувати Україну. Мова йде про дрони Камікадзе, які автономно та самостійно обирають ціль для знищення. Вони здатні летіти до сотні кілометрів від фронту і не розрізняють військову ціль від цивільної. Працюють без GPS, їм не потрібна супутникова навігація. Вони орієнтуються на око, що це за ноу-хау і наскільки багато таких дронів могла виробити Росія? Ну наступний етап управління дроном. Тобто так зване машинне зрення, коли определенне. фото, видео, материалы закладываются в мозги дрона, и он просто отслеживает уже через фото, видео, объектив, камеру отслеживает наземную обстановку, выбирает цели и выполняет боевую задачу, если там цель похожа на такую, которая ему занесена в память, либо искусственный интеллект, это тоже та же примерно картина, но искусственный интеллект еще может обучаться. То есть это следующий шаг России. Мы, мы тоже по этому пути пошли, Россия по этому пути пошла. И вот следующий шаг это будет такой. Не будет уже в основном дронов, подверженных радиоэлектронной борьбе с системой РЭП. Не будет и тех же оптоволоконных кабелей. Они в конце концов ограничены по дальностям. То есть ну, 30 километров еще оптоволокно можно дотянуть, а дальше уже не потянете. Потому впереди вот эта беда, и нам надо решать вопрос уже кардинально. Вот сегодняшняя, кстати, атака дроновая российская показала, что мы все-таки решаем. Ну вот смотрите, примерно 130 дронов шло, больше 110 было сбито. То есть увеличилась КПД нашей работы, нашей системы ПВО. Нашли механизмы, правильные, скорее всего, механизмы нашли, раз КПД повысилась. Ну и надо переводить с объектовой на фронтальную систему перехвата российских дронов. Уже пошли все, пошли дроны с машинной памятью, следующие дроны пойдут с искусственным интеллектом. Сейчас пока и искусственный интеллект дорогой, ну, имеется в виду э, софт дорогой и, естественно, элементная база дорогая. Но запустится сейчас производство, он подешевеет и будет массово заходить к нам беспилотники, которые сами будут искать цели а дальности полета беспилотников да они могут быть какие угодно хоть 2000 километров ну, то есть в зависимости от топлива от центровки беспилотника как тип, типа беспилотника потому будет опасно на, на всей линии то есть на, на всей территории Украины потому для нас важно отстраивать такую стену ПВО вдоль линии границы линии фронта чтобы не переваливали беспилотники эту стену дело в том что у беспилотника есть определенная граничная высота полета в основном, если это ДВС, то есть двигатели внутреннего сгорания, это 4-5 километров, выше они не поднимаются. Так, в основном 3-4 идут. То есть нам надо вот до высот, до 5 километров создавать линейную систему ПВО, для того, чтобы не допустить, помимо беспилотников, конечно, это и крылатые ракеты, то есть все аэроцели, по крайней мере, надо сбивать вот, вот такой системой. Но я думаю, как раз наше командование, летчики сейчас управляют процессом, если еще назначат уже непосредственным командующим воздушными силами, допустим того же генерала Голубцова, скорее всего к этому идет, то в принципе вот эта линейная система ПВО она будет отстроена и даст себя знать. Тогда себе знать. Тогда уже все равно какой бы FPV дрон, беспилотник, ракета какая бы не заходила, кроме баллистической, она упрется в эту стену ПВО. Много надо для, для дальности. Ну, если смотреть, допустим, от Одессы. И до Черниговской области, так это около двух, больше двух тысяч километров. Но это надо делать, однозначно надо делать, потому что россияне из моря могут заходить на ту же Одессу, на Николаев, на Херсон вдоль линии фронта, вдоль линии границы фронта Южного Восточного, линии границы Северного. Фронта, можно так сказать, надо, надо это все разворачивать и не откладывать в долгий ящик. Это только первые звоночки. Вот э, появление дронов с искусственным интеллектом или там, допустим, с машинным зрением. Потом пойдет массовость. Может быть не в этом году, но к концу года на следующий год у россиян будет массовое производство этих беспилотников. И если мы не успеем, то они за всю Украину. Поговоримо про ситуацію на фронті. Начальник прес служби го мобільного прикордонного загону Сталевий кордон Іван Шевцов говорить про те, що Сумщина сьогодні є одним із. Пріоритетних напрямків для РФ Шевцов говорить про те, що ворог буде намагатися до наступних перемовин захопити певну територію Сумської області. Американський інститут дослідження війни так само в одному зі своїх звітів сказав про те, що Путін справді може планувати захоплення частини Сумської області, але реалізувати такі плани йому буде. непросто. Насколько зараз, от, власне, на цій ділянці фронту, за вашою оцінкою, может загостритися ситуация? Потому и надо было не входить в договора, договора, если вошли срочно выходить из договорных отношений с террористами. Ну, потому что они будут задачи военные ставить под переговорную, переговорный кейс. Вот это проблема большая. Это когда войну воюют не военные, войну пытаются дорулить, подрулить политики. Она всегда идет не в, то, не в том русле, в котором должна идти. Да, действительно, с точки зрения политической, если, допустим, россияне точно знают, что мы будем сидеть, ждать у Папы Римского, пока они приедут и что-то предложат, так она однозначно тогда россияне попутся на суммы и на Харьков могут, потому что рядом Харьков с границей, рядом суммы с границей, кошмарить, по крайней мере, будут то есть под задачу политическую, понимаю что если за закошмарят эти два города, то политики на что-то пойдут, на какую-то какую, -то, какую -то поблажку. Нельзя этого делать. Это катастрофические развития событий для Украины. Этот кейс надо однозначно на ноль множить. Выходить из, из переговорной группы с россиянами, причем поставить как четкое условие. Любые переговоры по будущим контрибуциям с Россией только после выхода на госграницу наших войск. Вот и все, поставили крест, забыли, снимется террористическая угроза, снимется она, реально снимется, потому что им не будет смысла тогда кошмарить людей, если у них нет впереди каких-то каких, -то, каких -то переговорных тем. А снимется вопрос наступления, допустим, на те же суммы на Харьков. Почему? Потому что не, будь, не нужно будет россиянам давить на население, давить на эти областные центры для того, чтобы кошмарить уже военно-политическое руководство таким способом, если не будет предмета переговоров как таковых. Хотя с точки зрения военной, если бы не было этого переговорного процесса как такового, Путин бы, это с точки зрения логики военной, у него основное направление было создание ширины сухопутного коридора. То есть захват Запорожской части Днепропетровской областей. Что сейчас у него ущербная позиция. Сухопутный коридор на ширине несколько сотен километров глубиной 80 километров. Всего лишь 80. Мы хаймерсами до Азовского побережья достаем. До Мелитополя, до того же Бердянска, до, до Мариуполя в том числе. Так это 86 километровые хаймерсы. Ракеты М-30, М-31. Так вот им с точки зрения военной логики им надо было идти только по Запорожскому, Запорожскому части Восточного фронта, где-то на уровень Запорожья-Покровск, то есть это практически вся Левобережная Запорожщина и часть Днепропетровской области, юго-восточная часть, там в районе Межевой, по крайней мере, ну, естественно, само собой Покровск, западная часть Донецкой области, это с точки зрения военной, а все остальное, они могут параллельно это делать, то есть создавать определенное давление там на суммы, на Херсон с попыткой форсирования Днепра, для того, чтобы растянуть наши резервы. А с военной точки зрения, именно это основная задача на эту летнюю кампанию. Если россияне ее не выполнят, то есть не расширят коридор, они так четко понимают, прекрасно разбираются. Почему вы же, ну это любой лейтенант после четырех лет военного училища разберется в этой ситуации. Если они не расширят коридор то к концу года, в начале следующего года у нас появится достаточное количество авиации, и мы разрежем его. 80 километров – это движение на одну летнюю военную кампанию с поддержкой авиации и ракетной техники. Поэтому они это прекрасно понимают. Потому, если говорить о, так сказать, перспективах, однозначно основной удар пойдет у них по Запорожью, по Донецку, но ну, имеется в виду Донецкий и Запорожские фронты, а Сумской и Херсонский будут использоваться, и Харьковский, кстати, в том числе, в качестве вспомогательных. Но по -по под политические моменты не могут усилить эти давления на вспомогательные участки. Вот это проблема большая. А, Какой-то неожиданный направление с боку РФ может быть? Да нет, конечно. Но она все расписано от Кинбургской косы до практически от Теткина, у россиян, россиян не видны, видны как на глубину армейского, то есть где у них что есть, какое количество сил, средств, войск. Ничего у них нового не будет, это точно, вряд ли они там попрутся с Брянской области в сторону Черни, Черниговской, там нет, нет смысла двигаться. То есть будут пытаться, может быть еще вариант, не вариант, один из направлений, Харьковское направление, могут попытаться, потому что у них там, ну, если смотреть от Сейма где-то до Северского Донца, 1128 скоплено, они могут, в принципе, двинуться не на Харьков, а северо-западнее Харькова, перерезать трассу в районе там, допустим, ну, северо-западнее Харькова, в районе там Богодухова и двинуться на трассу Харьков-Киев. То есть вот такую операцию могут провести. Но опять она даже. Не оперативная, там несколько десятков километров, но больше тактическая, может быть оперативно-тактическая, не более того. А в принципе основное направление это Запорожье, это Запорожская, Донецкая, то есть Запорожский и Восточный фронт.